жил-был журавль. А неподалеку от него жила долгоносая-долгоносая цапля. Поглядывает цапля на журавля, да про себя посмеивается. Ведь уродился же неуклюжий какой. А не посватать ли цаплю? Она в наш рот пошла, и клюв наш, и на ногах высока. А дома ли, сударушка, цапля? Здесь она. Чего надо? Иди за меня замуж. Пойду я за тебя, за долговязу. Вот еще придумал. На тебе и платье короткое, и сам ты пешком гуляешь. Скупо живешь. Меня на гнезде с голоду уморишь. И для чего я ему отказала? Зовут его Щегольком. И ходит он с хохолком. Журавль, я иду за тебя. Нет, цапля. Уж я раздумал на тебя жениться. Иди туда, откуда пришла. Ушла цапля. А журавль пожалел, что отказал. Догнал он цаплю и говорит: ну так уж и быть, цапля. Я беру тебя за себя. Слышь, сударыня цапля, я беру тебя за себя. Ты берешь. Да я не иду. И опять цапля подумала, лучше жить вдвоем, чем одной. Пойду помирюсь с ним и выйду за него.